Идея пришла в первую очередь от отца. Он увидел рисунок или фотографию дом с бутылок где-то в районе Индии. У него пошла идея сделать бутылок по шампанскому. Так они более прочные, выдерживают нормальное давление. Все шло с тех возможностей, что мы имеем. Зарплата пенсии ничего более. И свои руки больше ничего. У нас получилось где-то около 20 лет. 6,5 тысяч бутылок вложено. Это уже именно с готовых. А было собрано где-то около 8 тысяч. Это все отбраковывались, перебирались с дефектами. Перемывалась каждая бутылка, проверялась. Потом только и шло в использование для стройки. Где доставали бутылки? Все сами выпили? Нет печень не выдержит. Собирали все соседи, родственники, знакомые. И некоторые уже в конце уже докупали на пунктах приема стеклотары. Но если брать, грубо говоря, на то время кирпич стоил 26 копеек, бутылка с под шампанское стоила 2 копейки. Разница в ресурсах была довольно-таки большая. Делалось все под специальный трафарет подготовленный. Раствор только в полусухой, потому что стекло, не кирпич, влагу не втягивает в себя. Пробки собирали в барах, в кафешках, заказывали, собирали отдельно, просили даже под вино. И ними запечатали полностью все донышки, закрывались, чтобы не было выхода воздуха, все держалось внутри. Если даже не хватало пробок, использовали по частке кукурузы, как сара давние времена закрывалась. Сзади еще стоит подушка, забудем, что бутылки не выходят на вовнутрь комнаты а стоят, закрываются еще дополнительной стенкой. За это получается тепло. Типа, своего рода он термос. Он нагреется, грубо держит среднюю температуру, внутри подхватка, снаружи тепло. Небольшое э -э отопление легкое. Выполняет что, достаточно чтобы прогреть полностью здесь. Считали по деньгам, сколько обошлось это все. Честно, особо нет. Дороже не день. Дороже память.